нам множество структурных подразделений не нужно. Достаточно создать три или четыре подразделения, делегировать полномочия в некоторые подразделения, как объединить. И тем самым эти подразделения стали бы работать намного эффективнее и быстрее. Вот как я вижу, тут плохо видно. Смотрите, фиолетовая — это глава, от него идут стрелочки, четыре раздела. Опять же, есть глава общежития студенческого самоуправления и глава халина здесь, в институте студенческого самоуправления. Есть четыре отдела. Это по культурно-массовым и спортивным вопросам. Я объединила спорт и культурно-массовые мероприятия. Почему я это сделала? Сразу обосновываю. У нас не очень развитый ну, такой спорт, я не буду ни для кого это скрывать, и не раз пытались у нас организовать. Если ребята захотят это сделать, я думаю, что с этим можно справиться тоже культурно-массовое дело, не обязательно э, создавать целый спортивный отдел. Следующий. Вопросов нет? Спасибо за внимание.